утро, и начинается на рассвете штурм. Но мы были еще в таком критическом состоянии. Я потерял очень много крови. Она, во-первых, у меня текла, вот, она постоянно текла. Вот когда ногу отрывают, на самом деле турникет тяжело остановить. У меня же вот отсюда зашли турникеты. Там врачи удивляются, я когда с больницы в больницу переезжаю, ну, эвакуируют медики. И такие открывают, смотрят в эту форму 100. Что 240, может 24 часа, или что тут ошибка? Я говорю, нет, 10 суток. Мне врач объяснял, говорит, что максимум двое суток ну, с ампутацией такой, с разрывом оторвало ногу. Двое суток человек может жить. Идут осложнения на легкие, на печень, там, на почки, на все, на сердце. Были дни, когда даже вот я очень хорошо себя чувствовал. Но ну, вот мой погибший побратим, очень близкий мне человек, очень близкий. Да. Но я на нем сижу, и я как-то себя чувствую уютно. Думаю, ну что это такое? Это психологический надлом уже такой, или что. То есть ничего уже не боимся, ко всему привыкли.